Раз не хочешь о нас, значит, нужно о ком-то, кто ни разу на нас не похож. Например, о таких, кто зовет себя Богом, но не ценит себя ни на грош. Они верят, что им подчиняется время, раз оно на ремне под стеклом, и они его тратят. Так глупо и быстро, что не помнят, куда все ушло. Миллионы чудес они свозят на свалку, миллиарды для них не видны. Те же птицы поют как-то слишком бесплатно и, по сути, вообще не нужны. Полевые цветы не чета орхидеям. В местном солнце нет лоска и чар. Почему-то все то, что являлось бесценным, превратилось в обычный товар. Они носят в сердцах бесконечные зимы, потому что так проще прожить. Онеметь ли, оглохнуть, а может исчезнуть, или где-то забыться во лжи. Не смотреть, что вокруг, а идти по отметке, потому что так кто-то сказал. Если даже в душе заколочены ставни, то логично, что слепы глаза. Они строят соборы, чтоб кланяться свету, но при этом не могут без тьмы. У них наши сердца, наши руки и лица. Но, конечно же, это не мы. Стихотворение Дикона.